Всем привет! С вами программа «Молодежь» и я ее ведущая Екатерина Снегирева, студентка МФПИТ СГТУ. Мальчики оккупировали прошлую программу и немного сместили меня с роли ведущей. Но в этой передаче я не могла им такого позволить, ведь она посвящена моему любимому конкурсу «Цифровой ветер», в рамках которого прошла неделя мастер-классов. Мы свою работу сделали, все отсняли и готовы показать вам, как это было. В рамках международного конкурса «Цифровой ветер» на МФПИТ прошла неделя мастер-классов. Профессионалы в области IT, компьютерной графики, рекламы, дизайна и телевидения раскрывали свои секреты и делились опытом. Александр Туманов рассказал, как продвинуть сайт в интернете, прошли квест для рекламистов вместе с Дмитрием Букиным, а также Оксана Галицкая рассказала, что ожидает молодого рекламиста на предприятии ОПК. Вы знаете, талант – это такая штука, которую она либо есть, либо нет. Но стать классным специалистом можно добросовестно учась и качественно выполняя свои, так сказать, профессиональные обязанности. Поэтому я считаю, что шансы есть абсолютно у всех, и не нужно бояться работать и переработать. Можно изучать то, что уже создано, так сказать, в рекламном мире, можно придумывать что-то свое, стараться придумать. Рано или поздно все равно количество переходит в качество. И я думаю, что у всех, кто принимал участие вообще в «Цифровом ветре», посещали наши мастер-классы, у всех, я думаю, хорошее будущее впереди есть. Затем Александр Уваров ответил на вопросы, в чем недостатки и преимущества аналогового проекта и как совместить работу с цифровыми и традиционными техниками. А также мы сделали первые шаги в создании анимации трехмерных персонажей с Михаилом Наумовым. Это, конечно, никогда не выйдет из моды, потому что живой человеческий рисунок, он все равно очень сильно отличается от компьютерного изображения. И если вы обратили внимание, в последних серьезных работах очень часто есть попытки совместить техники. Например, прекрасный французский фильм прошлого года «Маленький принц». В нем одновременно используется и 3D, и куклы, и перекладка, и даже немножко рисованной анимации. И при этом это все очень органично смотрится. Понимаете, компьютер – это просто еще один карандаш. То есть к этому надо так относиться. Я надеюсь, что мне хоть кого-то, хоть в чем-то удалось вдохновить, и люди продолжат дальше этим интересоваться, экспериментировать. Ну что, уже начали завидовать участникам? Не расстраивайтесь, мастер-классы – это ежегодная традиция, так же, как и заседание экспертного совета «Цифрового ветра». За пару дней до церемонии награждения победителей собирается экспертный совет, который решает, какие работы займут призовые места. А все подробности «Цифрового ветра» 2016 мы узнали у декана МФПИТ Ольги Долининой. В этом году мы решили уделить большое внимание самой современной технологичной, наверное, номинации – это 3D-моделирование. Она имела заочный этап и имела очный тур. Впервые мы провели Всероссийскую олимпиаду в рамках международного тура по скоростному 3D-моделированию. Мы собрали очень хорошие команды из разных городов России и СНГ и получили очень хорошие работы. И я хочу сказать, что мы очень гордимся нашими победителями. Работы очень технологичные, очень интересные. Что еще? Прежде всего, у нас несколько изменилась география конкурса. В этом году было очень много работ с самых разных концов нашей огромной родины. И география очень-очень обширная. Очень много университетов приняли участие, очень много серьезных школ компьютерных технологий приняло участие в этом конкурсе. Конечно, были очень хорошие работы, прекрасные работы в области анимации компьютерной. Эти работы получат не только первые призы в своих номинациях, но и получили первые призы, получили специальные дипломы за профессионализм, за качество исполнения, за технологии, и так далее. У нас всегда есть номинация «Самый юный участник». В этом году самым юным участнику из города Энгельса всего 5 лет. Эта работа простая, точно всегда это самые простые работы. И работа, выполненная в пейнтбраше, то есть обычная двумерная статика, но это первый шаг. Это первый шаг, и я думаю, что это всегда интересно, когда тебя заметили твои попытки начать создавать что-то в области информационных технологий. И дальше, наверное, эти шаги продолжатся, и наши победители этого года получат хорошее профессиональное будущее. Среди номинаций «Цифрового ветра» все очень интересные, и мы уже по сложившейся молодежной традиции расскажем вам об одной из них.
Последние 2 года Motion Design является одной из номинаций цифрового ветра. Поэтому сейчас я расскажу вам об этой номинации поподробнее и о моушене в общем. Так что же такое Motion Design и с чем его едят? Итак, Motion Design — это такой же графический дизайн, только в движении. Конечно же, движение — это не самое главное, поэтому Motion дизайнер должен быть режиссером, оператором, программистом, продюсером и саунд-дизайнером. Зачем это нужно? Ну, во-первых, это красиво. Во-вторых, теледизайн у motion графика нужна для упаковки канала. Например, как у программы «Молодежь». Но я думаю, долго говорить не стоит, ведь motion дизайн — это то, что нужно смотреть. Поэтому подготовили для вас подборку работ, предоставленных на конкурс «Цифровой ветер». Настя, посмотри, какое платьице. Посмотрели, вдохновились. Теперь запускаем After Effects, начинаем творить. И до встречи на Цифровом ветре 2017. Неделя мастер-классов «Цифрового ветра» закончилась очень важным событием для нашего факультета. 28 апреля 2016 года заместитель руководителя Федеральной антимонопольной службы Андрей Кашеваров посетил Саратовский государственный технический университет имени Гагарина для торжественного открытия первого в России корпоративного центра компетенций СГТУ имени Гагарина и Саратовского управления ФАС России. В Саратове открывается, или уже сегодня открыт, Центр корпоративных компетенций, основным профилем которого будет развитие рекламного законодательства. И, собственно, мы обсуждали с ректором СГТУ тематику работы центра. И, собственно, основной частью будет совмещение учебного процесса и, собственно, практического, экспертного, поскольку в рекламе требуется достаточно знаний с тем, чтобы у нас на улицах, на телевидении появлялась надлежащая реклама, не нарушающая закон. Собственно, центр всем этим будет заниматься. Во время церемонии открытия центра декан МФПИТ СГТУ Ольга Долинина познакомила гостей с новейшими IT-разработками, которые используются в рекламной сфере нашего региона и успешно осваиваются студентами университета. То, что сейчас нам показали, это практически хай-тек для настоящего времени. И вот все наработки, которые мы сегодня видели, они реально могут быть использованы абсолютно точно и в наружной рекламе, и в рекламе на телевидении. После церемонии открытия центра на базе технического университета прошло заседание экспертного совета Саратовского УФАС России по применению законодательства о рекламе. Темой совета стали конкретные случаи ненадлежащей рекламы. Участниками обсуждения стали эксперты антимонопольного управления, члены совета, а также преподаватели и студенты СГТУ имени Гагарина. Затем Андрей Кашеваров прочитал студентам лекцию «Актуальные вопросы контроля за соблюдением законодательства о рекламе». «Цифровой ветер-2016» позади, а мы ждем ваших работ на «Цифровой ветер-2017». А сейчас предлагаем насладиться нарезкой с церемонии награждения, которая с каждым годом превращается во все более яркое и яркое шоу. А с вами была студентка МФПИТ СГТУ Екатерина Снегирева. Увидимся в следующем выпуске программы «Молодежь». Всем пока!